печка отличная. Мы тоже мы по гуманитарной помощи получали и установили. Она всеядная, ест все подряд. Теплая, хорошая, просто печка золотая. Нам надавали дров, нам привозили, попилили, порубали уже сами. Здесь кухня. Что готовите? Да, все. Все. Сейчас на электричестве, а так вообще газовые баллоны стоят. Когда уже не будет света тогда на газовых баллонах. Ну и зарядка. в Этих в ямкостях, куда... из Вот это я жил. Это я делал перед самой войной. Я делал в квартире ремонт, но не успел повесить. Я там две комнаты успел сделать прямо перед войной. И остановился до весны, а зимой уже война началась. Ну, пришлось стягивать. Это все я хотел там у себя в квартире протягивать. И это компьютер, он стоит без подключения к интернету. Ноутбук вот стоит. Кино качаем же, меняемся. Люди приходят ко мне, пишут фильмы. Только на телефоне сижу на кабельном подставке. Говорят, Глюха, выезжай, что там? Я говорю, куда? Кому мы нужны? Тут я хоть умру на своей земле. Ну так целый день то в магазин, то на улице, то здесь. А ночевать? В подвале. Третий рейк. Mm -hmm. Мне на следующий год 80. Кому я не нужна? Хворобами своїми, я тут вже знаю, що мені треба, І люди мене знають. Нікуди я не поїду, хай хочуть. Я хочу жити, в мене своя. Хоч погана, на четвертому етажі квартирка є. Ну тільки ж вона там сипеться, штукатурка, все десь, десь там зрив, а все дрожить, все сипеться, все рветься. Можна літом в квартирі жити, можна. Ну, страшно. 1 мая еще как обстреляли, поприлетало, повыбивало все окна. Позашивали в СБ, балкон у меня полностью стеклянный был, пока даже не пытаюсь восстановить, потому что война не кончит. Я что и ушел вниз, потому что там не поспишь ночь, все время взрывается, все время взрывы, ты не спишь, даже если и спишь, то одним глазом. Ну, а там пошел, там я сплю, я ничего не слышу. По-перше, люди бояться виїжджати. Налякані цими всіми пропагандами, що хтось виїхав, жити ні за що. По-друге, люди бояться бросити своє майно. У нас в основному зараз на території громади це 70 майже до 80% це люди пенсійного віку, які тут пропрацювали, прожили, побудували собі будівлі, і тому вони. Вони не розуміють, як це можна просто взяти і залишити. Вона скрізь, вона тобігатись, прийде, покуша, пішла кудись. Чи все?